вирішиш. А от зайві кілограми набереш та й шлунок зіпсуєш. Така привичка з'являється подражателями. Тобто хтось робить із взрослих подібним образом в його оточенні. А дитина переймає цю привичку, свої негативні емоції, починає заїдати продуктами. Тобі вже лячно від тої кількості звичок, які варто подолати. Але це ще не все. А слідущий сектор – це індивідуальні привички. отнесем к индивидуальным привычкам. к индивидуальным привычкам мы отнесем все то, а, что может проявляться как черты характера, личностные предпочтения. то есть а, это привычка, например, обижаться, когда на тебя не так посмотрят. да, то есть а, индивидуальные привычки они проявляются в поведении, в отношениях с окружающими. А к индивидуальным привычкам отнесется а, цветовые предпочтения в одежде. Например, я люблю вот только белые блузочки, чорної кофточки. Или я наношу, наприклад, только білого цвета кроссовки. Це все буде к індивідуальним привичкам или предпочтениям. Всі ці звички були і раніше. Сьогодні ж гаджети та цілодобове телебачення перевернули світ до гори Дригу. У кожного є такий друг, а можливо, й ти сам годинами сидиш перед телевізором. Ти дивишся чергову серію то про лікарів. То про американських школярів. І незабаром переймаєш їх звички: манеру говорити чи жартувати. Тоді ти починаєш жити неіснуючим життям, яке вигадали режисери серіалу. А от заразитися телесеріальною звичкою можна від друзів. Адже всі дивляться цей серіал, і ти маєш, аби не бути білою вороною. Ось тобі і третій сектор звичок соціальний. Ми віднесемо всі ті которые а, являются не побужденням вашого індивідуального ребенка, а продиктованы обществом, соціумом. Ти скажеш, що серіали тобі не цікаві. А тому соціальних звичок не маєш. Як би не так? Тривале сидіння за комп'ютером також є звичкою. Щоправда, не завжди погано. Любая привычка, она становится вредной тоді, коли вона переходит определенну черту. Да, то есть а, тоже сидение за компьютером с одной стороны, если оно дозировано и если оно носит а, познавательную нагрузку, я что-то изучаю, я что-то читаю, да, я а, чем-то интересуюсь, оно будет носить позитивный характер. Но как только время сидения за компьютером и качество проведенного времени а, меняется, а, я играю в игры, стрелялки, бродилки, убийства. Эта привычка из позитивной переходит в негативную. В будущем, да, вот когда, допустим, у тебя будет интернет, будет э, возможность э, пройти регистрацию ВКонтакте. Будешь такое делать или нет? Буду. Зачем? Я очень люблю дружить. Даже де девочки, которые не дружат, я каждый настаиваю, чтобы дружили со мной. Зачем? Потому что одно и не хочется быть. Скучно. Сидение Вконтакте оно не заменяет вот, обычное общение. Ну и иногда люди живут в других городах далеко, можно так через социальные сети переписываться с ними. В сетевые я играю. Почему в сетевые? Почему вот не в обычные игры? Ну не знаю, в сетевые как-то там интереснее, там можно поговорить, там на улицу можно не выходить, там у меня тоже друзья сидят за их, за одной игрой, там я скачала которую. Но если они твои друзья, почему вот интереснее все-таки на улице погулять или тебе интереснее за компьютером? Просто живемо ми далеко. Ходить треба у примірно тлі кілометри там. Ось вона основна відмовка тих, хто залипає в соцмережах. І все, ти раб соціальної мережі. Ти постиш повідомлення та виставляєш фотографії. А тим часом світ живе іншим життям. Вы не подскажете? Вон там вот. Можно сфотографироваться? Да Сладковато там продается. Нет, вы меня не поняли. Сфотографироваться можно? Сладковато там продается. Пошли спросим у кого-нибудь другого. Давай. Извините, вы не видели И наш, наш мячик? мячик? Да, тут собака пробегала. Да не собака, мячик! мячик! Да туда побежала собака. Коричневенькая. Да, да, пол шестого. Мама, мама, мама. Лайки для тебя важны, вот это количество лайков там? Нет. Больше всего комментарии. Да, комментарии больше. Чем больше прокомментировала, тем лучше. Да. Просто интересно, что люди отвечают на фотографии, хорошие нет? нет. Звички, что за завдяки твоим друзьям, наибольшие причины. Адже, щоб постійно сидіти в мережі та спілкуватися з ними, потрібна техніка. І бажано якнайновіша. На сегодняшний день э, появилось очень много технических возможностей общения избежать. То есть вместо живого разговора отправить смс «я с тобой больше не дружу» и таким образом решить проблему. Зачем ты ВКонтакте вот, прошел регистрацию и сейчас там периодически общаешься? Ну, чтобы познакомиться с новыми людьми для меня, для общения. Сделали социальные сети, чтобы убивать свое там, лишнее время. Те же сенсорные телефоны, пользование Wi-Fi, а, специфические игры это все дань общества, которое входит в привычку ребенка просто по факту того, что так делают все. А, к социальным привычкам мы также отнесем а, определенные субкультуры, да. А це ж прислушування музики, даву тільки рок ми слушаємо, да, дав на определеному етапі розвитку, або тільки только поп музику. Ось такі вони звички сучасного школяра. Одні до тебе чіпляються, болінки щось робити, інші прилипають, бо так роблять всі твої друзі. Позбавитись їх просто треба бути трішки самодостатнім та не залежати повністю від думки, оточуючих. Працюй над собою, і тобі все вдасться. А далі у програмі майстер-клас з малювання восковими олівцями. Сьогодні ми познайомимося з ефектом воскових акварель. Для этого нам ну, понадобиться карандаш, терка, точилка, листика 3. желательно очень хорошо проклеены, то есть это должна быть акварельная бумага. Восковый карандашик, кисточка, акварель и баночка для водички. С чего мы начинаем? Берем в ручки карандаш, листик и начинаем рисовать рисунок. Рисуем стол, Тему для занятия мы выбрали натюрморт. В вазе будут цветы, ну, например, тюльпаны. Тюльпаны мы выбрали большие, раскрытые, для того, чтобы показать пышность натюрморта. Натюрморт – это французское слово, переводится как «мертвая натура». То есть для натюрморта можно использовать абсолютно любые предметы. Это и стол, и какие-то неживые вещи. Возле вазы мы рисуем грушу. Под всеми предметами у нас есть тень. После того, как мы нарисовали рисунок, мы берем в руки восковый карандашик и начинаем полностью закрашивать всю нашу работу. Если у нас белый лист и нам нужен белый цвет, то мы берем просто обычную домашнюю свечку. Рисунок ведется постепенно для того, чтобы не пропустить каких-то белых пятен. То есть, начиная от одного угла, мы ведем штрих к другому углу. Это можно сделать и обычными восковыми карандашами, но свечкой, наверное, удобнее и лучше покрытие, за счет того, что она толстая. Цветы в вазе. Ваза, груша делается цветными восковыми карандашами. Стараемся полностью закрасить рисунок для того, чтобы не оставалось белых пятен потому что потом эти пятна будут закрашиваться акварелью. Чем больше цветов используются в рисунке, тем лучше. Но цвета должны быть близкие. Например, зеленый теплый зеленый темный и зеленый холодный. Этими цветами мы закрашиваем листики. Стараемся сильнее давить на карандашик для того, чтобы у нас получалось полное закрашивание листа. При выборе карандашей старайтесь выбирать более мягкие. Они идут толще и закрашивание идет легче не так устают руки. Восковым карандашом удобно рисовать в том, что можно рисовать как кончиком карандаша, так и полностью карандашом. Мы берем боковую часть карандашика и ведем по листу. Так рисунок получается быстрее и легче. Следующий этап ⁇ нужно просто помять бумагу. Чем лучше мы это сделаем, тем больше трещин появится в листе. Делаем это аккуратно для того, чтобы не порвать лист. после того, как мы смяли лист, мы его аккуратненько выровняли, положили на стол и восковый слой дал трещины. Эти трещины мы закрасим акварелью. Берем контрастный цвет. Рисунок покрывается полностью. Стараемся сделать это приблизительно вот так, не перетемнить цветом и добавлять больше воды. Изначально мы брали плотный лист, это для того, чтобы потом можно было спокойно под раковиной помыть нашу работу. В конце работу высушиваем, берем газету, переворачиваем листик, ложим газету работу на газету, проутюживаем утюгом. После того, как работа готова, получается вот такая. Ребята, не бойтесь использовать восковые карандаши, мять бумагу, закрашивать ее акварелью, и получится вот такая работа. Місяць лишився до зими та зимових канікул. Однак я та програма Територія дитинства не збираємось впадати в сплячку. Натомість будемо готувати для тебе нові цікаві сюжети. До наступного тижня. Бувай!